Привет всем! Меня зовут Катерина, и я таргетолог с 2018 года. Это видео в рамках бесплатного курса по таргету в Фейсбуке. В первом видео мы разобрались с тем, как создать личный профиль в Фейсбуке. Если вы не видели это видео, то вернитесь на канал и посмотрите. В этом видео мы разберемся с настройками личного аккаунта. Как настроить личный аккаунт так, чтобы уменьшить риск блокировок. Я буду показывать на примере своего личного Профиля, мой личный профиль Катерина Ферман. Когда вы переходите на главную страничку Facebook facebook.com, Логинитесь, вводите свою почту, которую вы указывали при регистрации, вводите свой пароль и вы попадаете на главную страничку Facebook. Как она выглядит? Здесь есть лента ваших друзей, здесь есть реклама, ваши странички, ваши контакты, и слева есть меню. Для того, чтобы настроить ваш личный профиль, вам нужно перейти по вашему имени и фамилии. Так выглядит ваш личный профиль. Что необходимо сделать в первую очередь? В первую очередь обязательно проверьте, имя и фамилия совпадают ли с вашими паспортными данными. Так как у вас указано в паспорте, так вы должны писать здесь имя и фамилию без всяких кошечек и собачек. Потому что если Facebook заподозрит, что ваш аккаунт неправильный, он запросит у вас какой-либо официальный документ. Это могут быть права водительские, это могут, может быть паспорт, резиденция, везде, где указана фотография и ваше имя и фамилия. Что нужно сделать в первую очередь? Проверили после того, как проверили имя и фамилию. Обязательно поставьте аватарку. Как это сделать? Нажимаете на Значок фотоаппарата и загружайте любое фото, где хорошо видно ваше лицо. Это фото лучше сделать э, свеженьким, в идеале вообще фотографию с паспорта поставить. Потому что Facebook также будет э, сравнивать ваше лицо с официальным документом. Плюс ко всему обязательно поставьте обложку. Это покажет Facebook, что вы намерены оставаться здесь надолго. Найдите несколько друзей, добавьте их к себе. Это могут быть даже не ваши знакомые. Добавьте, например, меня в друзья. Найдите меня как Катерина Ферман и добавьте я приму ваш реквест. Дальше что необходимо сделать? Обязательно написать о себе. Добавить био, хотя бы коротенькое. Катерина из Киева, живу сейчас в Барселоне. Напишите, чем вы сейчас занимаетесь, где вы сейчас живете, откуда вы. Relationship можете не указывать, это по желанию. Какой у вас инстаграм аккаунт, твиттер и так далее, если есть сайт. В общем, заполните профиль по максимуму, так, чтобы не осталось пустых мест. Что делаем после этого? После этого публикуем любой пост. Например, просто напишите текстом ⁇ ура! Я создала или создал профиль ⁇ и опубликуйте его, нажмите пост. Пост появится в ленте вашей личной. Можете там также прикрепить фотографию. Это также повысит растовость вашего аккаунта. Facebook поймет, что hmm, да, Катерина Ферман здесь надолго. Она вот что-то постит, она добавляет настройки. Это что из первых технических особенностей, которые вы обязательно должны указать у себя в профиле следующий шаг, после того, как вы оформили, указали свою био, указали, кто вы, и запостили пост, добавили несколько друзей, переходим в настройки аккаунта. Как перейти в настройки? Нажимайте на свою аватарку справа сверху и выбирайте Settings and Privacy или просто настройки и еще раз settings. Здесь проверяйте, правильно ли указано ваше имя. Если нет, вы можете его здесь изменить. А также вы можете добавить username, то есть то, что будет отображаться в строке адреса на вашей страничке. У меня это Катерина Ферман. Это свободное имя, которое я могу использовать Отправляя вот эту ссылочку своим друзьям, они смогут меня найти в Фейсбуке. Следующим важным шагом является раздел Security and Login. Здесь мы подключаем так называемую двухфакторную аутентификацию. Для чего это делается? Первое, для того, чтобы ваш аккаунт не взломали. А Во-вторых, если у аккаунта подключена двухфакторная аутентификация, Facebook доверяет вашему аккаунту больше. Это означает, что аккаунт принадлежит действительно живому человеку, а не какому-нибудь арбитражнику, который создает быстро аккаунты, откручивает бюджеты и не платит Facebook ему такое не нравится, поэтому этот пункт особо важен. Двухфакторная аутентификация находится в этом разделе. Находите этот пункт, Use to Factor Authentication, смотрите, включено у вас или нет. И если не включено, то нажимаем «Включить». Что предложит вам Facebook? Во-первых, введите свой пароль. Нажмите «Продолжить». В разделе «Двухфакторная аутентификация» есть два ключевых методов подключения этого, этого безопасного входа в ваш аккаунт. Первый ⁇ с помощью смс-сообщения на ваш номер телефона. Его нужно будет настроить, включить, подключить номер. На ваш номер телефона придет смс-ка. Вы э, этот код вводите и подтверждаете, что, окей, я могу входить. Если вы войдете в свой аккаунт, например, с другого компьютера, например, вы путешествуете, вам нужно срочно зайти в аккаунт, то Facebook запросит у вас код, который придет вам на телефон и вы сможете быстро восстановить доступ и второй способ это аутентификация app есть гугловское приложение которое выдает вам код доступа которые меняются с течением времени то есть каждый момент времени по моему на минуту вам дается код который вы можете использовать для входа в ваш аккаунт с другого компьютера с другой страны обязательно подключаем двухфакторную аутентификацию и еще один важный момент. Recovery Codes. Обязательно откройте эти Recovery Codes, если вдруг случится так, что у вас нет доступа ни к телефону, ни к э, приложению, а в аккаунт вам нужно войти. В этом случае вы можете использовать Recovery Codes для входа в свой аккаунт. Это одноразовые коды, которые вы сохраняете к себе на компьютер, на телефон записываете и один код нужно использовать один раз всего их 10 после того как вы все 10 используете вы можете их обновить и сохранить заново вот такие настройки нехитрые настройки от Facebook. в личном аккаунте нужно сделать обязательно прежде чем подключаться к таргет напишите пожалуйста в комментариях все ли было понятно если какие-то вопросы еще по личному аккаунту я с радостью вам отвечу подписывайтесь на мой канал ставьте лайки нажимайте на колокольчики следующее видео будет еще более интересным. Мы создадим страницу Фейсбука, мы ее оформим и уже потихонечку начнем готовиться к таргетированной рекламе. Так что не упустите эту возможность, и я буду очень благодарна за ваш фидбэк в комментариях к этому видео. Увидимся!